Экстренные службы Калифорнии пытаются потушить природный пожар на Голливудских холмах. Огонь, по данным СМИ, вплотную подобрался к студиям Warner Brothers и Universal. Руководство компаний было вынуждено частично эвакуировать сотрудников. Как заявили в полиции, с огнем сейчас борются около 250 пожарных. Но из-за сухой и ветреной погоды локализовать пожар пока не удается.